Вот ты своего тоже женись, женись, сын милый. А он что-то все не женится. То ему та не та, то другая не такая. А может, дело-то в нем? Ой, может, никто за него не идет? Ой, говорит бы кто-то, только не ты. А вот за мной-то, сыночек-то, лентяй из лентяя. Да еще и говоришь? Да чего? Слушай-то, давайте вот песню послушаем, вот все и узнаете. Давай, давай. Ой, да на дворе стучится поле, на дворе стучится поле.